Вот так это выглядит. Vita 109 2015 года. Вибрации колоссальные. Пробег примерно 180 тысяч. Последние 30 тысяч были посторонние шумы под педальным узлом. Значит, не нашел никакой информации. По старым Vita много. По 638 кузову, по 639, по 447 никакой информации. Ну, общие сведения, там, что двухмассовый маховик и все. Действительно, состояние ужасное, никакой соусности. Вот. Значит, все лук фирмы стоит и Renault оригинал. В принципе, и маховик я взял Renault оригинал. Вот с таким номером. Вот с таким. Официалы объявляли около 100 тысяч за маховик и около 30 тысяч за работы. Вот. Но в принципе своими силами все это сделать можно, но вы видите, пришлось снимать подрамник. Благодарю, конечно, нашу дружественную организацию, которая предоставила абсолютно все инструменты, все приспособления. Конечно, было бы тяжело это делать на домкрате. Ну, шучу, невозможно, конечно. Вот, все остальное, на удивление, в отличном состоянии. И корзина, и выжимной даже. Ну, выжимной все равно поменяю, корзину оставлю, потому что здесь она уже, из-за того, что такой маховик сложный, никаких ни пружин, ничего, она в отличном состоянии. В принципе, даже на 180 тысячах сцепление как новое, после того, что 30 тысяч была вибрация колоссальная. Вот. Ну, все интуитивно понятно, что зачем разбирать, это долгое бы было видео. А так основные моменты. Вот, можно смело брать лук, все подходит. Вот. Надеюсь, кому-то поможет видео.